есть вещи, которыми я реально доволен. Мы приехали в деревню в 11:40, сейчас 12:11 по двум метеостанциям показывает. Температура была 14 примерно градусов, сейчас 16,5. Вот. Вот это 17,2 это внутри. 5,3 это снаружи. Вот. И все это произошло, пока включил вот это вот устройство. Меня, конечно, жонка грызла, как обычно, что я выкидываю деньги. Но это толковая штука. Вот пока щит топится здесь, поднимает нормально температуру.